твоей подруги увидел фотографию Марии на телефоне. Моей подруги. Да, подружки. И он там у нее все телефон мой выпрашивал, да? Ну все, потом написал мне. А я сказала, что у меня уже молодой человек есть. Рома. Хотя его не было. Встретились. Погуляли. Потом еще раз погуляли. Все до сих пор гуляем. Я когда его первый раз увидела, он такой, не знаю. В очках я был, помню. В очках, модный такой, в рубашке. Я так стеснялась, помню. Вообще, всякую фигню несла. Общались, дружили, встречались. Потом влюбился. Сильно. Спустя до спорта год. Сделал предложение там же, где и познакомились, на лавочке. Шариками лавочку все украсили, свечками уставили, свечки зажгли. Сока купил. Да он вообще не умеет ничего скрывать. Я в этот день уверена была, что он мне сделал предложение. Пошла с него. Мы вас поздравляем. Желаем вам долгих лет жизни. Главное, уважайте друг друга. И все будет хорошо. Ну, а все остальные проблемы и вопросы обращайтесь. Вообще говорят, что нужно сказать о невесте. Она у меня такая хорошая, такая добрая, ласковая, трудолюбивая. Мы ее воспитывали с Олесей с самого детства. Любите друг друга, берегите друг друга, цените друг друга. И все будет хорошо. Я думаю, что Маша для тебя идеальная жена, и Роман для тебя тоже идеальный муж. Ну, выкуп быстро прошел, он вообще оказался. Хотел так сильно, видать, жениться уже скорее. Меня забрал, да? Да. Зашел такой снаряд, красивый. А потом мы поженились. Дорогие мои, любимые, Ромочка, Марьюшка, я желаю вам всего-всего хорошего, прежде всего здоровья, согласия, почаще просите друг у друга прощения, и ваша жизнь будет всегда мирной, хорошей, согласованной. Роман и Мария. Такие веселые, счастливые. Прям приятно смотреть. Пожелаю вам всего хорошего в вашем долгом пути, жизненном, совместном. В общем, живите, размножайтесь. Вы очень замечательная пара. Мария, ты очень сегодня красивая. Просто рядом с тобой никто сегодня не стоял рядом, даже не то, что лежал. Поздравляю вас. Счастья, любви, благополучия, понимания в семейной жизни самое главное. Поздравляю, в общем, вас. И вам, Роман, с Марией хочу пожелать счастья, долгих лет жизни, любви, здоровья. Пусть ваша жизнь несется, как фрегат, на всех парусах. И все рифы, которые будут к вам попадать на пути, чтобы вы их сносили вообще, проходили просто на ура. Вы решили соединить свою судьбу, пойти потом вверх перед актом государственной регистрации брака, я прошу вас ответить. Является ли ваше желание стать супругой искренним? Обоюдно. Свободно. Мария, ответьте. Да. Ответьте, Роман. Да. Нет, я ЗАГС волновался, переживал. Да, конечно, у тебя так руки тряслись, когда я кольцо одевал. Страшно. Все страшно. Волнуюсь. Столько народу смотрит. Mm-hmm.
Нет, я тоже переживала, волновалась. Как-то так все. Я вообще сентиментальный человек. Всю садьбу проревела. Ищущих на свете много. Нашедших трудно найти. Вы, безусловно, самая избранная пара. Берегите друг друга. Храните свою любовь. Мы вас любим. Я хочу пожелать, чтобы ваша семейная жизнь была очень долгой и счастливой. Любите друг друга, берегите и будьте счастливы. Вам совет да любовь. Живите счастливо, любите очень сильно друг друга. Любовь и понимание – это самое главное в семейной жизни. И уступайте всегда друг другу. Мы вас любим, целуем. Всего обнимаем. Сразу после ЗАГСа поехали на конюшню в Амазонке. Там я занималась конным спортом. Ну, там на санях катались. Лошадок кормили яблочками. На качельке покачались. Желаю вам прожить много-много счастливых лет, рожать кучу красивых детей, мне племянников. Вот. Ну, живите дружно, не ругайтесь. Все, чтобы у вас было хорошо. Я вас люблю. Люба, самые лучшие. Я очень рада, что вы сделали такой ответственный шаг. Счастья вам, благополучия. Доверие самое главное. Не ругайтесь. Ромка, береги Машку. Машка, береги Ромку. Главное – благополучие, взаимопонимание. Машуль, будь хранительницей очага. Роман, всегда приноси добычу ваш очаг. В общем, будьте счастливы, живите долго. Марии хотел пожелать бы, чтобы она как хранительница домашнего очага обладала мудростью сделать очаг такой, чтобы Роман всегда стремился в дом, к жене, к детям. Роману, как мужчине, хотел бы пожелать, чтобы Мария была за ним, как за каменной стеной, рядом с ним. Счастья вам и любви. Поздравляю. Всего-всего-всего на свете. Главное, терпение друг к другу. Цените, уважайте, любите друг друга. Хотелось бы пожелать вам счастливого пути, счастливого старта, хорошего, совместного, долгого счастья. Поздравляем. Мы вместе там думали, что сделать. Ходили по магазинам, всякие штучки покупали, шили. Сидели, я вон всякие там баночки, свечки делала. Ничего, нормально справились. Это все красиво, беленько. Как хотела. Да, как хотела, сделала своими руками.
анкете понравился фокусник очень сильно. Понравился сюрприз любимый, который она устроила, записала, песни пела. Чуть не расплакался, еле сдержался. Всегда звали Пипи. Мы вас любим, целуем, Пипи. Опан, Гангнам Стайл. Гангнам Стайл. Начинен тасаро, он инган적인 여자. Кофе 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자. 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 Сейчас вместе со свидетелем проворонили и туфлю, и невесту. Ты же хорошо поешь? Нет. Да, аплодисменты, но! Маэстро, можно нам? Аплодисменты! Все вместе помогаем! У вас в детстве старое небо загадали все то, о чем мечтаешь ты в жизни до тебя? Я так счастлив не был для тебя одной. Их так любишь ты, эти белые цветы. Я люблю тебя до слез. Каждый вдох, как первый раз.
фраз. Это облака из роз, лепестками белых роз наше ложе застелю. Я люблю тебя до слез, без ума люблю. Дима, раз ты принес открытку, надо ее читать. Надо, надо. Это должно быть на свадьбе, давай. Дорогие, любимые Маруся и Роман. Или Роман, или Маруся. С днем свадьбы, сказочного счастья. Вы создали семью. Пусть в вашем доме очень часто звучат волшебные «люблю» и тянутся в сердцах друг к другу. И будет светлым каждый час. Пусть чувства нежные супруги всегда соединяют. Больше всего мне понравилось это вот танец отца с дочерью, с папульчикой моим. Так все трогательно было, я так плакала. Уходит девочка к другому, он не соперник мне, но все же. Уходит девочка из дома, на даму взрослую похожа. И куклы те, что я дарил ей, остались без хозяйки юной. И те слова, что говорил ей, упали вздохом семиструнным. Я тебя люблю, доченька, за тебя молюсь, доченька, за тебя боюсь, доченька, как ты там без меня? Счастливо живут, доченька, и удачливо, доченька, за твою любовь, доченька. Маша у меня очень хорошая, добросовестная, честная, порядочная, хозяйственная очень. Ну, не знаю, что еще, тоже родной мой человечек, понимает меня так же, как и я ее понимаю, чувствуем друг друга. Она иногда хочет что-нибудь сделать, а я уже знаю, что наперед, что она будет делать. Как родной человек. Да, родной человек. Самый-самый. Но я как лед весенний таял, когда меня ты целовал. Я желаю вам большого счастья. Доченька, вы такая красивая пара. За тебя я молюсь, думаю, что вы долго будете жить вместе всегда. За тебя боюсь, дети будут у вас, доченька, а мы будем по-соседски как ты воспитывать. Счастливо живут, доченька, и удачливо, доченька, за твою любовь, доченька, пью сегодня. Огромное спасибо вам, вашим роднулькам, родителям, что вы вообще нас всех собрали, что мы друг друга увидели. Наконец-то такой праздник сделали нам. Спасибо вам большое. We'll be right back.
деле мы счастливы за вас. Полина передавала, что она любит тебя очень сильно. Так что ты посмотри, как она тебя любит. Ну, здоровья вам, вашим детям, вообще всего вам хорошего, ребятушки. Дорогие мои. Я тосты на самом деле не умею говорить, поэтому извините, пожалуйста. Горько! Choosing your battles, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Cause this is Africa. Ну, понимает меня. Ну, как такая прям вторая половинка, которая всегда рядом. Близкий человек. Дух. Ругаться можно, ссориться можно, но только в меру. Любите, живите, рожайте и, короче, блин, любовь forever, рок-н-ролл. Все, люблю вас. Дорогие гости, спасибо, что пришли сегодня поздравить нас с этим замечательным днем, созданием нашей семьи. Отдельное спасибо я хочу сказать Олесе Леонидовне за все, что вы здесь видите, вот это все чудо, и Маше, это все сделано вот этими четырьмя руками прекрасными. Теща, ты лучшая! Я хочу выразить благодарность в первую очередь нашим родителям, моим, Роминым, ну уже и моим тоже, за то, что мы сейчас здесь. Спасибо. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now, I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You wanna know my now, how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than you. Our love will lead.
like the guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see.